будет отрабатывать, да, за твоих. День добрый. Вы же сказали, что вы с другой стороны едете, я перешла дорогу просто. Думаю, колесо пробило, оно вертолет над нами летит. Я, если честно, тоже подумала, что-то страшный звук какой-то. Тут как это, в горном Карабахе, как в горячей точке какой-то. Сейчас начну там бомбы. А мне тулиться не надо. Анжела, ты выходишь с работы, не то, что вот такой вот разбитый. Самооценка занижена, идешь такой, думаешь, что ты тут, что ты сделала в своей жизни, что тебе так относятся? 119, да? Да. Ребятушки, пронто, ФБР на связи. Приветствую всех на каналчике Таксикул. Какой ФБР, вы спросите? Вот этот. Все очень серьезно. Сегодня понедельник. Сегодня мы попали в оранжевую зону, помаранчевую. Потом, я думаю, попадем в красную. Это город Харьков вещает на связи. И мы выехали поработать такси. Давайте же посмотрим, что с этого получится. Какие будут клиенты, какие будут заработки. Сколько насыпят чаюхи. Я уже подготовил мешки. Всем добра, бабла и позитива. И мы стартуем. Так, ребятушки, вот пробег в конце 765. Вот время, 8:37. Ребятушки, я вот только что приехал на захисники Украины. Привез сюда девчулю с ХТЗ, с частного сектора рядом со мной. 150 гришек в банк, чин-чиринь. Пау. Тут такой должен быть звон монеток, если бы я умел так жестко монтировать. Вот, так что, ребят, такие делишки. В принципе, норм, я считаю, заказик. Да, комиссия отнимется сколько там? Ну, чуть меньше 30 гривен. Но и так, нормалечек, я вам должен сказать. 120, так скажем, чистяка с ХТЗ до захисників. Зупегу. Тут уже прилетел мне второй заказик, так что еду, ребятушки, на ФБ. Сразу же отсюда. Так, ребятушки, хотел бы с вами поделиться, ну, вот, по какой типа стратегии я работаю в Болте. Смотрите, я не включаю Go, как вы знаете, я его не катаю, хотя я особо сильно так и не осуждаю тех, кто катает. Разные бывают ситуации, у кого-то кредит надо закрыть, что-то еще. Вот. Я просто на обычном Болте стараюсь, если я вот попал в центр, немножко отъехать от центра. Там то ли на Шевченко спуститься, то ли еще куда-то. И уже взять там заказик, попытаться зацепиться и кататься уже, куда будет кидать болт. Да, у нас сегодня минус 2 партнера, и получается на одного партнера плюс 2 партнерши. Это он не такой вот своики, надеющийся. Будет отрабатывать, да, за твоих. Заскочил только что на БРСМчик, ребятушки. Взял, кстати, этот самый 2 баночки пива немецкого, там по 19 гривен акция, типа, попробовать. Кто-то брал, напишите в комментах, как нормуль или что попало. Я, кстати, пиво люблю на этом самом, скажите, я скажу, на ячмене, именно не пшеничное. Пшеничная как-то мне не заходит. Вот. И сейчас шурую, пришел мне заказик, долил я газку. Кстати, доливать сейчас начал до полного, потому что топливо и так дорогое. Не знаю, обманут меня там БРСМ, не обманывает. Но маемо шумаемо. Кстати, ребят, кто-то замечал, что на БРСМ бензин такой, он как вода напоминает. Белый цвет. Типа напоминает газолин со спиртом смешанный. Так вот я вам скажу, ребят, что я думаю по этому поводу. Я думаю, что вот этот вот спиртовой, который бензин, там спирт аж, по-моему, 30%, если я не ошибаюсь. А тот, который, если ошибаюсь, поправьте, тот, который подороже, там двойка, пятерка обычная, то я думаю, там далеко оно все не ушло. И тоже спирта там нормальное количество. Плюс, ну, неизвестно, бодяжит, не бодяжит этот бензин. Но на бензин это все мало, очень похоже. Реально, мое отношение к этому. Поэтому как-то так. Я чисто заправляюсь там, где меня ценник плюс-минус устраивает. Не заморачиваюсь сильно, да. И там, где близко мне заправляться. БРСМ просто много. Как-то так. Если бы на БРСМ было чуть дороже топлива или меньше заправок, естественно, я там не заправлялся. А так просто их тьма тьмущая, очень огромная сеть по городу.
да, как и тренажерный зал, понимаете. Если тренажерный зал будет от вас, а вы будете 3 раза в неделю ходить туда, будет фиг знает где находиться, то естественно, вы, собственно говоря, туда не захотите какой-то раз сходить. А если рядом с домом, раз там проскочил до работы, после работы и сходил. Так же и здесь. Система, мне кажется, такая же. Кстати, откуда лил 33 литра? Что-то такое. 33 литра на 582 гривны. Вот так. Я думал, после, собственно, скажите, я скажу, после выходных деньков газ еще подорожает. Но нет, чудо не случилось, газ не подорожал. Поэтому нам еще фартануло. Но я думаю, дальше тоже полезет. А доллар-то, кстати, падает, вы замечали? А газ дорожает. Вот ноу-хау. День добрый. Вы же сказали, что вы с другой стороны едете, я перешла дорогу просто. Так я уже знаю, где вас искать. Так. Нам все равно в эту сторону, так что пришлось бы разворачиваться. У нас тут жарко. Плюс 20 есть. Там холодно на улице, да? Да, оно вроде холодно, вроде жарко, там не поймешь. Моментами жарко, капец, только чуть-чуть разденешься, уже ветер дует, холодно. Обратно одеваешься. На солнышке, наверное, без ветра хорошо, да? Конечно. Как только ветер подул и в тенечке, уже все холоднее, да? Ребят, вдруг кто-то не знает, тут проезжаю, показываю. Здесь вот за ростом, да, можно проехать на парковочку просто на изи. Здесь та, которая была, собственно, реконструкция дороги, ее или приостановили, или очень медленно как-то делают. Но если потихоньку, можно здесь проехать. Видите, вон куча земли. Тут вот эти вот плиты пооставались. Естественно, здесь как бы земля, щебенка, вон люди даже туда, видите, ездят. Вот. Но проехать можно потихоньку. Если большая пробка, вот я сейчас там пробка, я объезжаю, потому что зачем мне там стоять? А сейчас я раз, тут на светофорчике чик-чирик. Видите, все, уже на парковке я рост, а вот слева тут заборчик. То есть здесь проезд открыт. Там вот эти шампуни, тарелочки, блин, неинтересно. Думаю, Пикаешь. колесо пробило, оно вертолет над нами летит. Я, если честно, тоже подумала, что-то страшный звук какой-то. Тут как это, в Горном Карабахе, как в горячей точке какой-то. Сейчас начну там бомбы скидывать на аэропорт, да? Я Еще здоровый такой вертолет. у нас там леса вокруг, постоянно вертолеты туда вот летают. А, ну да, там же ж рядом пацаны учатся, ж, да, у вас там, по-моему, где-то? Да еще же, как и если вдруг пожары, тоже ж обсматривают, облетают. Территорию, да? Да. Удобно, ребят, когда у тебя активность 100%. Вот сейчас взял, собственно говоря, девушку, она говорит, а мне надо тут быстренько забежать. Вот такое здесь, видите, безлюдовская. Сельрада, что-то, ну, короче, что-то типа такого. Говорит, там документы надо отдать, что-то там подписать, тудым-сюдым. А я бы, говорит, хотела, у нее по безналу, хотела бы обратно с вами уехать. Но добавить адрес она не может. И я так понял, что она прошаренная молодец, чтобы ожидание мне посчитала. Говорит, давайте мы приедем, вы завершите, я вам 5 звезд ставлю и заказываю опять, вы берете. И она, когда заказывает, я смотрю, 3 машины здесь стоит еще, прикиньте, помимо меня. И я, короче, говорю, да, но главное, чтобы же мне, типа, выпал этот заказик. Раз она заказывает, я шлеп, беру, у нее еще интернет, то пропадает тут без бедлоки, то появляется туда-сюда. Взял заказик, нажал, что я на месте, платное ожидание пошло, подача плюсом, стою, жду, в общем, одни плюсы. Все, ребятки. В общем, это лайфхак. Если человек не хочет добавлять адреса, значит, завершаете там, куда он вызывал. Если он хочет поехать там на магазин, везете его до магазина, завершаете поездку на магазине и говорите, вызывай меня заново, я беру этот заказ, включается платное ожидание, я тебя жду. Все. Ты идешь, скупляешься, изи, понимаете как? Если человек адекватный, он согласится, да, чтобы вам капало ожидание. Либо же скажет, давайте я за ожидание доплачу, нате вот вам там залог какой-то, я пошел там в АТБ скупляться.
Если по безналу, вот у нее по безналу заказ, то такой вариант шикарный. Вот как мы сделали. Вот она идет уже. Это ж просто... Некоторые мужики просто до слез доводят, серьезно. Вот так вот. Может познакомиться хотят, он просто не знает, как правильно это делать. Если Вот не сейчас... то, что я его маску попросила надеть шалавы и обзывать, это... Ну, может климакс у мужчины, а вы не это самое. У мужиков же тоже климакс есть, просто никто об этом не знает. Ну, у нас просто, ну, образование, так скажем, и медицина настолько тупорылая, что мужики не знают, что у них есть климакс. Я, кстати, слышала где-то об этом, даже слышала, что раз в месяц есть какое-то психологическое расстройство у мужчин. Но все равно. Мне кажется, Ну, женщина... представьте, что пришел к вам мужчина с месячными, так ПМС у него просто, только жесткий, именно такой конкретный. Вот это мужской климакс. Боже, знаете, сколько за целый день? Ты выходишь с работы, не то, что вот такой вот разбитый. Самооценка занижена, идешь такой, думаешь, за что ты тут, что ты сделала в своей жизни, что тебе так относятся? Что ты тут пропадаешь, да? Да, с начальницей стоим, курим вот так вот нервно, обнимаем друг друга, иногда плачем с ней. Потому что вот тут, когда нормально целый день люди идут, вообще даже не устаешь. Пофиг, что ты там 14 часов находилась на этой самой Ну да. работе. Вообще нормально. Но когда целый день какие-то придурашки, ой, вот так вот. А у тебя еще, блин, температура, блин, да, блин. Кстати, что не придумают какой-то закон, что если бы оскорбляли кассиршу на кассе, что можно было подать в суд за моральный ущерб? Ой, честно, я очень хочу это, но такого нет. Это была бы крутая тема. Да, конечно. Тем более там везде камеры, сделать, чтобы они писали звук, да, Да. четко. И вот подходит вот такой вот, вы там просите, оденьте маску там, да, пожалуйста. Он говорит, да ты шалава. ДТПшечка, ребятки, видите, на Гагарина втроем там. Немножко Харькова вам в ленту. Харьков бывает разный. Но вид такой прикольный. Мне нравится, ребята. Шалава. Раз там 15 штук на счет, капнуло на следующий день. Автоматом, вот как штрафы выписывают водителям, так и там. Раз. Будьте, Face ID, будьте так любезны. Тем более он там карточками сейчас все эти... Ему даже ничего не говорит, там же скидочная карта, там все его данные. Пожалуйста, иди сюда, мой сладкий помидорчик. Утром просыпается, минус 15 на приватовской карточке. Как было бы, знаете, вообще... Ну, Мне даже правильно. не А то, как что- людей учить друг друга уважать? Да. У нас же в такси, кстати, такая же тема, реально. Потому что таксистов считают, ну, реально бомжами, я не знаю, уже хуже даже бомжей считают. Есть такие вот, садятся люди, напыщенные, которые считают, там, если там дома проблема, на кого выораться? На таксиста, да? О, да, Если там муж козляра пришел пьяный, садится там женщина и начинают все мужики козлы, ой, да и вы тоже козляра еще тот там, и панала там жили-были. И вот, ну, это реально факт. То есть, я не знаю, я сколько вот с кассиршами, я тоже раньше работал в сфере и обслуживания, да, официантом одно время работал, и продавал тоже, я знаю, что это такое. И я всегда с людьми вежливо, да, и пытаюсь мелкие деньги найти там и так далее и тому подобное, хотя иногда тоже приходится самому менять, потому что у людей просто нет... А нам на метро туда, да, на ту Да, сторону? да, да. В Восторгу, да? Ну, да, да. Ага. Потому что понимают эту проблему изнутри. А люди же у нас такие своеобразные. Они хотят сервиса, непонятно за что, непонятно почему и так далее и тому подобное. Самое интересное, платить денег особо не хотят, но хотят, Да. чтобы все... В задницу лизали, да. У нас люди самоутверждаются за счет кассира, за счет таксиста, за счет там еще кого-нибудь. Ну, я не знаю. Мне иной раз кажется, бывают такие дни, что работа таксистом гораздо меньше уважается, чем работа дворником. Вот серьезно. Если честно, мне в последнее время, вот, года, я мечтаю быть дворником, потому что меня уже все заколебало. И думаю, блин, это же утром вышел, даже все равно 4000 получишь, ты утром поубирался, тебя никто не трогал. Да, так Ой, еще и да, метлой можно по горбу дать, как вот у бабушка там раньше, да? Ах ты скотыняга, бросил тут мне мусор, да? Харю тут пакет. И нет вот этих жалобных книг на дворника. А там есть у вас? Говорят же, отменили уже жалобные книги. Да, не все равно есть.
Да? Да. А как жалуются? Вы Горячая линия. в интернет звонят в эту горячую линию, да? Да, на меня, знаете, сколько раз жаловались, что я без маски не хочу, ну, точнее, с маской, без маски все не отпускают. Боже, я не знаю, вы не понимаете, что меня как бы штрафуют за это, да? Да, люди отмороженные, не понимаю. Они самоутверждаются, что вот коронавируса нету. Ребятки, пробка лютая на Полтавском шляху. Я был только что на Залютино. Оттуда прорвался. Очень так, конечно, таксишные всякие штучки помогают реально. Он бэха через две сплошные сзади погнала. Потому что так бы, как если бы я ездил как раньше, я не знаю, что бы я делал вообще. Как бы это было. Я бы, наверное, в этой пробке стал бы, час бы ехал. Просто час. Коронавируса нету, там все дела. Ну, им впадлу маску одеть, а понты колотят. Ну, у нас своя система, у нас вообще оценки. Тут каждый второй выходит, и как в школе вот чувствуешь себя на экзамене, а ты не подготовился, понимаете? И особенно это касается такси, да? И человек встает, и ты думаешь, хоть бы двояку сейчас не поставил. Ехала, короче, с другом. Так, сейчас сдачу должен, вы же уже давали деньги, сейчас. Ставит тройку, я говорю, а что тебе не понравилось? Говорю, ехали ж нормально. Водитель, говорю, молчал, как все задрачивают, что разговаривал. Спасибо. Да, А, пожалуйста. а он такой говорит, слишком быстро ездит. Блин, и что задрачиваешь? Ладно, всего хорошего. Да, хорошего денечка, счастливо. Слишком быстро ездим. Вот так, ребятушки. Так мы и живем, с вами и живем. Ребят, что могу сказать по работке на сегодняшний день? На изи катаюсь. Как говорится, коть-коть, денежка в кошелечек, ложится и все. Чувствую себя в какой-то игре по сбору бабок там. Каких-то, я не знаю, какую можно игру в пример привести. Марио, наверное, я такой именно. С точки А в точку Б прыгаю, сигаю, езжу, катаюсь, там все дела. Да, пробочка, конечно, тут лютая на Полтавском. Много кашляющих сегодня, реально начал замечать. Скорых очень много по городу ездит. Ну, я реально в день пропускаю около 15 скорых помощи, чтобы вы понимали. Раньше такого, конечно, не было. Но лютого такого не было. Было много скорых, но не такое количество. Пускай там в день приходилось 3-4 пропускать. Сейчас около 15, и постоянно смотришь в зеркала, потому что вот это фау, вау, вау, фау и все такое. Наверное, все-таки действительно очень много людей болеют. Так что маем уж и маем, но мы работаем дальше. Ready, steady, go. А ко мне тулиться не надо. Так, ну что, ребятушки, всем хай-хай, с вами Иван Гай. Нет, шуточка, с вами Таксикул. Тоже не буду говорить поговорки Иван Гая, пейте масло, чтобы жопа не погасла. Я не такой человек, ну, уже сказал. Короче, что хочу сказать. Вот наработался я на сегодняшний день, ребят. Ближе к теме, как говорится. Ближе к теме, давай, короче, говорит, Склифосовский. Вот Склифосовский пытается, говорит, вам короче и ближе к теме. Поработал я на сегодняшний день. Скриншотик кассы я скину. Чаюха была. В общем, плюс-минус до двушечки, я думаю, с чаюхой я добил. Пробег тоже я вам все отсниму. Что там, как там, сколько я проехал. Сейчас поставил в сторону дома, шурую уже в сторону дома. Такие делишки. Недаром я купил, собственно, 2 баночки пива. Сегодня у меня знаменательный день, поэтому я решил себе позволить выпить. Ну, вроде как на БРСМ писали, что это немецкое пивко. Так что тяпнем немецкого пивка. Что еще хочу сказать, ребят? Ну, денечек такой, в принципе, норм. Единственное, конечно, вот эти вот начинают пугать этими помаранчевыми, красными, фиолетовыми зонами. И я реально, у меня у знакомых, много людей, знакомых поболело короной. И то есть, и с жутким кашлем люди садятся в такси. И им навалить на вот этого таксюрика, который сидит и крутит баранку, понимаете? Хотя у таксюриков-то тоже есть семья, дети, бабушки, дедушки, там, мамки, папки и все такое. Поэтому люди, кто смотрит, если вы с жутким кашлем, вот эта маска ваша, ну, мое личное мнение, это до задницы, если вы сидите, кашляете так, что у вас аж глаза в гное, потому что
маски из-под этой гной вылетает и засирает вам глаза. Поэтому, ребят, одевайте противогазы уже, чтобы нормально было, чтобы потолок потом Саня не чистил белоснежный свой в этом самом, в Ланосе. Одевайте противогазы, если вы уже с короной катаетесь в такси, вызывайте себе не скорую помощь, экономите, хотите сэкономить, вызывайте такси. Сейчас полно служб, есть частные скорой помощи, нагадываю, да. А то сегодня были такие клиенты, то ездили сережки купить, то еще что-то, с таким кашлем, что просто трешак. Да ты че эти сережки в другой бы день не купила, я не могу понять. Или кашель такой, вот сегодня тоже был, вез банду там одну, бабушек, там девочек, не знаю, они все мне на одно лицо, собственно, к бабушке, да, выглядят. Видно, что люди особо за собой не следят, 5-10, и вот к чему я все это? К тому, что кашель жуткий, они поехали в аквапарк в джунгли купаться, вы че вообще уже? Это вот представьте, они подзаражают сколько там людей, пока будут там шаромыжничать, ходить по этому аквапарку. Вода, все вот это все воздушно-капельным передается. Ну, ребят, это реальный трешак, просто трешак. Люди у нас безответственные полностью. Ладно, я уже переболел этой короной, ну смысл мне какой одевать эту маску и так далее и тому подобное. Но люди, которые садятся в такси, они что этого не знают. Какого, видно просто вот социальную ответственность. Опять же, говорят за эти маски. Индивидуальной защиты. Кого защищает? Того, кто одел маску, защищает. Если он заболел, оно защищает от короны. Что вы мелите вообще? Что вы мне, как, извините, вареники в лапте обуваете? Понимаете? Ну вы поняли, что за вареники. Не пришей, где рука, где моя фуражка. Понимаете, ребят? Так вот это. Рассказывают. Бабушки, деды там всякие верят. Думают, о, все, я вот эту тряпку натяну. Да там бацилла 0,1. Понимаете, ребят? Она пролетит через эту маску, как... Короче, вы поняли. Как пролетит и не заметит вообще... Кто умеет читать по губам, пожалуйста, переводики напишите в комментариях, что тут Саня за народные поговорки вам мочил такие. Вот, но я считаю, что это вообще не меры никак безопасности, это просто чушь собачья, реально. 119, да? Да. Ребятушки, заказик приходил по пути домой. Что хотелось бы добавить, короче, просто рассказываю вам свои ощущения за сегодняшний день. У меня такое впечатление, что я понял запах коронавируса. То есть те люди, которые садятся вот это в масках и кашляют, забираешь их с больниц, там, с поликлиник, еще откуда-то, либо же просто... Вот этот запах коронавируса, это какое-то, знаете, такое... Как вам передать? Немножко Макдональдса. И немножко немытого запотевшего человека с температурой. Вот это средний такой запах. Вот это вот, если человек садится к вам с таким запашком, все, остерегайтесь его, сразу берите спирт и заливайте, собственно говоря, на него пшикайте, лейте вот так вот прям. У меня гель, я не могу, надо пшикать вот так струями, наверное, на него. Этот самый, у меня такой гель, вот, знаете, в тюбике. А то желательно вот это такой или детский пистолетик водяной туда зарядить, спиртяку, да, медицинскую. Или же этот самый распылитель вот для цветов, или как вот в парикмахерке, пшикалки такие, пшик-пшик на окна. И вот поворачиваешься, только кашлянул. Сразу, кстати, напишите, может реально мне такую тему сделать в такси, чтобы пассажиры просто офигели. Вот он кашляет там, ты берешь эту штуку, поворачиваешься прямо в лицо, пшик-пшик, спирт там, раз, и сидишь дальше, едешь. Все, как ни в чем не бывало, на морозе. Я думаю, человек второй раз просто он не захочет кашлять, не надо ничего объяснять, он сам начнет сдерживаться и так далее и тому подобное. Единственное, конечно, может пострадать оценочка, но и то не вряд ли, может же все-таки люди у нас понятливые, я надеюсь, они понимают, что они не одни живут на этой планете, еще тут присутствуют некоторые персонажи в роли Александра, например, и так далее и тому подобное, таксисты. В общем, ребят, ну, давайте отступим от этой всей демагогики и расскажу вам, собственно, чего я хочу вам пожелать. Добра, бабла, хочу пожелать вам позитивчика, шикарного здоровья, крепкого, богатырского, да. Чтобы все у вас было гуд, катайтесь, не ломайтесь, не болейте, чаюхи побольше, карьерного роста, в общем, всех благ вам, ребятушки.
Подпишитесь обязательно по ссылочке внизу в описании будет мой Инстаграм, ТикТок и Телеграм-группа, где вы сможете подписаться и общаться с таксистами города Харькова и не только города Харькова. Там у нас ребят нормальное количество уже. Будет весело. Еще раз всех обнимаю от души душевно в душу. Всем пока-пока. До новых встреч. Бай-бай, ребят. Обязательно напиши коммент, поставь колокольчик и подпишись на канал, бро. Ребятушки, вот пробег в конце 942. Вот время, 7 часов 13 минут.